Итак, здравствуйте. Сегодня мы продолжим с вами то, что мы вчера не закончили. <laughs> Нашу с вами резиночку. Итак, вот мы вчера, если у вас все правильно получилось, должны были закончить резиночку. Вот она у нас вот такая. Тянется хорошо. Вы должны были проверить, правильно ли она сидит на ноге. Если не проверили, ставьте на паузу, идите, проверяйте. А для тех, кто уже готов, приступим к обвязке. Помните, я говорила еще вчера то, что когда мы начали то, что носок состоит из пяти частей. Вот здесь нарисован наш носок вот мы закончили эту часть. Вот эту вот часть мы с вами закончили. Приступаем с вами вот к этой части носка. Итак, вперед. Вот у нас тут мы закончили где. Мы берем и провязываем полустолбик. Полустолбик для того, чтобы чуть-чуть отодвинуться от нашего вот тут крепеж, это мы не трогаем, а вот следующую петельку уже просто можете столбиком, можете узором, как хотите. Вот следующая петелька, вставляем крючок и нитку проводим между через эту и ту, вот так вот. И вот так-то у нас получается столбик без накида, полустолбик, полустолбик, да. А дальше мы продолжаем по кругу вязать. Вот тут вы должны приблизительно посмотреть, найти, где ваш шов. Вот он с изнаночной. Напомню вам, мы вяжем изнаночную сторону пока что. Поэтому лучше старайтесь допускать меньше ошибок. Конечно, потом это не очень будет видно, но все равно. Вот у меня тут нитка немного порвалась, надо ее отрезать. Я в прошлый раз говорила, что нитка не очень качественная. К тому же толстыми нитками сложнее вязать, чем тоненькими. Так, вот мы видим тут петельки. Вставляем в следующую. Вставляем крючок. И провязываем обычный столбик без накида. Так, у меня тут ниточка немножко запуталась. А, ну, конечно, десятка вижу. Слишком толстая для ниточки моей. Вот вставляем, как всегда, крючок. И соединяем. Обычные столбики без накида. Вот мы забираем ниточку выводим крючок и соединяем. И так вам надо будет вязать вот по кругу вот так. Просто обычными столбиками. У нас сейчас идет сейчас покажу вам вот эта часть обвязка. И так вот до пятки. Прям вот до самой пятки. Вот может, если у вас есть носки, шерстяные, даже не шерстяные, Просто оденьте носок и по нему посмотрите, где начинается пятка ваша. Вот она вот тут как раз начинается. Вот. И у вас все получится. Давайте я с вами один кружок провяжу. А дальше уже вы сами. Потому что я не знаю, сколько надо вам, сколько мне. И в следующем видео я вам расскажу, что мы будем делать дальше мы будем с вами следующим вязать пятку. А сейчас пока продолжаем вязать обычные столбики без накида. Вот. Только смотрите осторожно, не пропускайте петельки, иначе потом вы сами почувствуете, что вы пропустили где-то петельку. Будет сжать носок. И тем временем старайтесь исправлять мелкие ошибки. Например, вот петельку не туда сделали в тот раз а вы стараетесь это исправить добавляете петельку если вы не знаете как добавлять петельку вставляете например вставляете крючок просто делаете вот так раз петельку потом в эту петельку как воздушную петлю еще одну петельку и соединяете тогда ваша ошибка будет практически не видна Вот так спокойненько вяжем лег, легкой рукой. Мы с вами так обвяжем весь круг. И вот у нас с вами получится носочек. Уже обвязка вот этой до пятки. Если же вам так будет интересно, вы сможете зайти на мой сайт. Если у меня все получится, я сделаю вам специальную ссылку. И вы сможете зайти на мой сайт и посмотреть, как делать остальные. Я еще выложу туда, как делать другие вещи. Вот сейчас я довяжу с вами кружок и покажу очень интересные вещи, которым меня научили в по книжке делать. Точнее, книжка научила. Да. Я почти довязала. Не знаю, как вы. Так вот мы должны будем обвязывать до тех пор, пока до пятки не дойдет. Дело. А потом пятку как бы в принципе легко. Главное, смотря сколько петелек вы брали до изначально. Вот у меня все крутится вокруг двух цифр. Семерки и тройки. Ну, потому что у меня там было 28 телек. Что делится на 7, как вы догадались, наверное, уже. И 21. Это тоже и 7, и 3. И вот у меня все вокруг этих цифр крутится. Вот мне надо будет эти циферки потом брать. Нам надо будет с вами потом делить и вязать просто полустолбиками. В принципе, пятку, если вы пугаетесь вязать пятку, то это не страшно вообще. Это легко. И если у вас не получится, ничего бывает. У меня, например, получилось самое неудачное, что у меня получалось, это спицами пятку связать. Но потом я поняла быстренько, что к чему. Все дело в убавлении петель. Там все очень строго, поэтому я и прошу вас вязать медленно, чтобы вы не сбились со счету. И чтобы у вас все было точно. Так. Так. Все, я закончила свой первый ряд вязать. Далее, если вы хотите связать как можно быстрее, если вы такой нетерпеливый, делайте просто петлю подъема, просто обычную воздушную петельку. Ну вы это знаете. А если вы все-таки терпеливый и хотите, чтобы у вас все очень-очень аккуратно получилось, то вяжите просто по кругу. Итак, надеюсь, вы поняли меня. Сейчас я вам покажу две вещи. которую я тоже могу научить вас вязать если вы мне пришлете ВКонтакте или напишите в комментариях попросите показать как это вязать я обязательно покажу вот это такая подставочка под чашечку под кружечку под тарелочку вот, вот такая она у меня давайте я лист, чтобы вам было виднее вот и у меня есть еще одна тоже прихватка, подставка, можно и так сказать. Вот такая вот она у меня. Как цветок, как звездочка. Это, если вы захотите, чтобы я показала, как такое вяжется, то просто зайдите рядом с видео или ВКонтакте меня, может, найдете. Там будет ссылка рядом, то напишите. Прихватка звездочка это вот это. Или если хотите вот это, то это подставка под чашку. Всего вам хорошего, удачи. В следующем видео покажу, как правильно вязать пятку. До свидания.